Доброе утро, мои дорогие девочки! Приглашаю вас в свою рубрику «Мамские дела». Она сегодня будет немножко предновогодней. Я решила начать украшать дом, и начать я решила с камина. Так как елку мы планируем покупать новую, я жду, когда муж купит ее, привезет, поэтому старую елку не достаю и не украшаю. А начну сегодня с камина. Для украшения камина я приобрела вот такую вот еловую гирлянду. Я о ней уже рассказывала в обзоре покупок к Новому году. Брала на Озоне в ноябре в распродажу. Длина у нее 2,10. Я вообще планировала ее положить на камин в скрученном виде, но сейчас поняла, что она будет слишком короткой и не смотрится. Поэтому я ее обратно раскрутила во всю длину и прикинула, как она будет лежать на камине, чтобы лапки у нее свисали. И сейчас буду заниматься тем, что буду ее распушать. Давайте, девочки, вместе мотивироваться на украшение своего дома, те, кто еще этого не сделали. Если такие еще, конечно, остались. Мне кажется, уже все давно украсили свой дом, поставили елку. Мне кажется, это только я одна, все откладываю на потом. Давайте вместе будем воплощать свои идеи по украшению дома. Может быть, вам понравятся мои идеи, которые я сейчас буду воплощать на этой еловой гирлянде. Или мои идеи помогут родиться вашим гениальным идеям по украшению. И пока идет эта моя монотонная работа по расправлению гирлянды, я хочу вам рассказать историю про этот камин, откуда он появился. Я этот камин очень давно увидела в магазине и прям спала и мечтала об этом камине. Но смогла я его себе купить в подарок только в прошлом декабре. Это был такой подарок сама себе на Новый год и подарок за рождение дочки. Как говорится, за мои труды. Мне очень понравился этот камин именно в том, что у него такая интересная фактура, белые камни и коричневая отделка. Особенно вот наверху, как будто, не знаю, как их называть, барельеф, не барельеф, два коричневых наверху такие лепнины. Так как этот камин стоял только в выставочном зале и его не было на складе в собранном виде, мне пришлось брать с выставочного зала. И там я обнаружила небольшую потертость. И мне сделали скидку, я не помню, то ли 10, то ли 15%. В итоге я этот камин купила за 33 тысячи. Я, девочки, нисколько не пожалела, что я его купила. Я им все еще не могу нарадоваться. Я каждый год нахожу в нем только плюсы. Особенно мужу понравилось. Внизу под камином есть такое вот пространство, где вот сейчас лежит белый тигр. Там муж установил бесперебойник, куда воткнул все вилки от электроприборов, от телевизора, от камина, от настольной лампы. И получается, что это все прикрыто как раз за камином, под камином. И вот эти провода, ничего не торчит, все аккуратно. Вообще этот камин в прошлом году, когда я купила, зимой очень мне пригодился, когда у меня малышка ночью еще плохо спала, ей было где-то 3 месяца. Она еще путала день и ночь и могла проснуться посередине ночи, где-то в 3, в 4.
Я ее приносила сюда в зал. Мы вместе с ней ложились на диван. Я включала камин. И у камина есть функция обогрева. И вот я когда включала, мы лежали, малышка смотрела на языки пламени, шел звук потрескивания дров, и включала я тепло, потому что ночью было холодно от балкона. И вот мы с ней лежали минут 30-40, и налюбовавшись огнем из камина, у нее глазки сами по себе закрывались, и мы продолжали спать до утра. То есть вот такую вот помощь мне оказывал камин, когда была совсем маленькая малышка. Но сейчас, когда она подросла и уже вовсю бегает по дому, сейчас для нее камин стал таким местом, на которое она очень хочет залезть. Внизу у камина есть такая выступающая часть. Она не широкая, узенькая, и на эту узенькую часть малышка все время пытается сейчас забраться, залезть, сесть попой. В общем, сейчас для нее камин — это вот такая вот вещь для скалолазания. И я закончила расправлять гирлянду и показываю вам результат, как выглядит гирлянда на камине в расправленном, распушенном виде. Но все равно она, конечно, смотрится голенькой, скажем так. На следующий год надо докупать вторую такую гирлянду. В этом году я уже не буду бежать, докупать, заказывать. Оставлю такую. Буду работать с таким вариантом гирлянды, а на следующий год я уже ее сделаю попышнее, побогаче. Также у меня есть вот такая вот маленькая светодиодная гирлянда от батареек. Я ее укладываю поверх еловой гирлянды. Но меня тоже ждет небольшое такое огорчение. Эта гирлянда оказалась коротенькой, и мне ее не хватило до конца. Ну уж гирлянду, да, я сейчас буду заказывать. Еще закажу 2-3 штучки, чтобы они смотрелись поярче на этой гирлянде. Вот там мне не хватило. Но буду продолжать украшать так. Раз начала, нужно доделывать. Уж не буду бросать, так как я притащила все игрушки в зал, все украшения. Будем, девочки, так, уж извините, часть гирлянды будет немножко, часть еловой веточки будет немножко не подсвеченной. И приступаю к украшению еловой гирлянды небольшими шариками. Я их тоже показывала в распаковке из магазина ленты. Они такие маленькие, что они смотрятся как будто ягодки. Гирлянда еще оказалась такой легкой, что она постоянно у меня соскальзывала с камина. Мне приходилось ее пододвигать. Я ее немножко приклеила на клейкую ленту, но из-за хвоинок клейкая лента плохо держит, и гирлянда все время соскальзывает на край. И мне это, конечно, очень не нравилось. Надо что-то с этим придумать, как-то ее закрепить. Я уже об этом говорила, но повторюсь, в этом году я хочу украсить и елку, и дом в 2 цветах. Это золотой и красный. И вот сейчас я уже развесила красные маленькие шарики и заканчиваю развешивать золотые, такие же маленькие, как ягодки, шарики. Также я хочу повесить 2 банта, но по цвету они оказались немножко не ближе к золотому, а такой какой-то серебряный бант с золотыми блестками. Но я их все равно решила
прикрепить именно вот на хвостики, которые свисают с камина. Моя помощница, конечно, с утра тут как тут. Она тоже пытается дотянуться до этой еловой гирлянды. Шарик пытается туда приложить, но он у нее падает. Решила вам показать поближе, как получается эта гирлянда. Но мне нравится, как получается, надеюсь, вам тоже. И сейчас я перейду к украшению еловой веточки этой гирлянды двумя милыми белыми птичками. Этих птичек я также покупала в ленте, они настолько миленькие, и они на прищепочке. Я вам сейчас их покажу поближе. Смотрите, какие они миленькие. Но я их, к сожалению, купила только 2 штучки, о чем, конечно, жалею. Я совсем забыла про бусы. Я покупала специально вот такие золотые бусы со звездочкой на Озоне для этой гирлянды. И совсем про них забыла. Сейчас залезла в коробку со старыми игрушками и там ее нашла. Конечно, надо было ее сразу укладывать до шариков, но уж буду укладывать именно сейчас. У меня еще были вот такие вот красные бусы, но они большего диаметра, чем золотые бусы. Я решила их тоже прикинуть на эту еловую гирлянду. Но мне моя помощница их не захотела отдавать. Она прям расплакалась, раскричалась, что ей нужны эти бусы, чтобы я их отдала. И я так посмотрела, что они будут лишними, и убрала их. Я их буду использовать тогда на елочку. Ну и какой же камин без носочков, без сапожков, кто как их называет. У нас вот такие 2 маленьких красненьких носочка есть. На них такой снеговичок в шапочке. Это для деток. И я еще планирую докупить 2 больших носочка, но они должны быть белыми или какими-нибудь позолоченными. Как куплю, повешу, вам обязательно покажу. И решила добавить 2 больших новогодних шара. У них такой цвет серебристый, как раз под банты. И поэтому я их решила поставить на уголочке рядом с бантами, чтобы сочетались лучше. И снова показываю вам поближе полученный результат. Ну, здесь нужно все подправить. Я уже поставила светодиодные свечи в эту гирлянду. И вот видите, немножко все подправляю, выпрямляю. Решила я фонарь поставить на угол камина и посередине поставить наше вот это вот панно новогоднее, которое мы делали с Альбертом в рубрике «Пятиминутка творчества». Если вам интересно, я внизу на это видео ставлю ссылочку. И на камине в правом углу стоит какие-то там приставка мужа, пульты к этой приставке, джойстики. И я решила прикрыть ее подсвечником, чтобы она уж не так сильно бросалась в глаза, потому что муж ее не разрешает оттуда убирать. Показываю вам результат своей работы по украшению камина.
Я довольна, как все получилось. Настроение сразу становится предновогодним. Надеюсь, вас я тоже замотивировала к украшению дома, кто еще не начал и не приступил. Пишите свои отзывы в комментариях. Если вы первый раз на моем канале, то обязательно подписывайтесь, чтобы дальше не пропустить мое мотивационное видео по украшению елки и других уголков моего дома. Увидимся скоро. Пока-пока.